Вітаю, шановні! Ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградови. Це програма Право на правду. Кавказ як і Україна завжди знаходився на перетині великих логістичних шляхів та підпливом різних імперій та гегемонів. дуже схожий досвід у нас. То отже, зараз будемо говорити про Кавказ. Нами на зв'язку голова руху спротиву єдина сила Джамбулат Сулейманов. Я вітаю вас, пане Джамбулат. Здравствуйте, Геннадій. Слухайте, раді вас бачити. Бачив у вас там гастролі, турне по галопам по Європам. Про це ще ми окремо поговоримо про, про те, що відбувається. Слухайте, такий у нас сьогодні історичний, трохи історичний екскурс. Вже були у нас схоже питання питання, але слухайте, все одно питають, мабуть, не дивилися наші ефіри. Слухайте, давайте, але спочатку з новин. Я не знаю, нещодавно я почув. Я почув нещодавно. Про що? Про те, що Кавказ взагалі ніколи от на Кавказі не буває спокійно. Ну от завжди оцей котел, як двохсотлітній суп, ва, або шурпа або що щось вариться і вариться інколи бур все більше, інколи менше. І зараз знову щось там чекають на якусь війну чи то. І я тільки не розумію, хто з ким зараз воювати воювати зібрався. Що там чекають? Mm -hmm. Геннадий, но у нас есть пословица, что каждые 50 лет над кавказцами, над чеченцами кинет геноцид. То есть чеченцы вынуждены отвечать. Никогда не было у чеченцев а, таких агрессивных войн, которые, в которых они нападали на соседей. Но каждые 50 лет а, от какой-то агрессии вынуждены были защищаться. Ну, весь, это так, цикличность... В промежутке между этими 50 войн бывают и какие-то более мелкие конфликты. Это тоже все-таки война, когда гибнут люди, пускай в меньшем количестве. Вполне возможно, что вот начиная с 2000 года уже прошло четверть века, что скоро мы столкнемся с очередной войной на Кавказе. Это вполне вероятно. Тем более, учитывая, что Россия идет к развалу, и однозначно любые изменения в империи, они приведут к каким-то событиям, которые могут перейти в войну могут закончиться небольшими стычками и, и освобождением Кавказа. Mm -hmm. А с а, а Кавказа в целом, чем окремих там, краин? В целом Кавказа и, или каких-то отдельных стран? Я думаю, Геннадий, а в целом Кавказа, потому что если в момент развала СССР народы еще... Морально не были подготовлены к тому, что нужно бороться за независимость, кроме чеченцев. То есть сегодня такую готовность я замечаю у всех кавказцев. Угу. Слухайте, окей, я тут розповідав спочатку в підводці до до нашого ефіру. у нас дуже, дуже багато схожого. Кавказ він знаходиться на перетині великих логістичних шляхів, великих впливів колишніх імперій, сьогоднішніх гігіємонів і таке. І це важливі логістичні артерії. І там ну завжди неспокійно. От де є логістика велика. От як у нас прохідне поле, оце дике поле було. Так у вас у постійний постійний шлях туди в бік Ірану, в бік от у, у, отут от, от, туди на схід Слухайте. А за всю історію Кавказу від кого Кавказ страждав найбільше Від Турки, від іранців від російської імперії від, від кого? Ну, в принципі все, хто приходили на Кавказ, от них Кавказ пострадав ми видим даже в народах, не кавказских языках, те кто сегодня уже как бы стали нашими братьями Кавказцами, это тюркские языки, это иранские языки. Есть большой процент сегодня уже славянского присутствия на Кавказе. Но тем не менее геноцид или Кавказ, а только только державы Тамирлана uh -huh. были всех, и, и Российская империя. Но если а, геноцид а, Тамерлана это был такой, скажем, небольшой, а, небольшой, небольшой отрезок времени, это несколько лет его пребывания на Кавказе, то Российская империя подходит этому э, системно и на mm -hmm. протяжении уже двух-трех веков геноцидит кавказские народы и в особенности чеченцев как флагмана э, за борьбе против российской оккупации mm -hmm. вот. ну, слушай, у нас такая же самая история От в Україні так. така ж сама історія. У нас багато хто о, тут приходив, забирав українців на ринки рабів. Це були ну, ну багато хто. І Османська імперія, і Тамерлан, і, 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 і п -п польська шляхта, і там тільки. А ось системно вже ось от прямо до сьогоднішнього дня, дійсно, це ну тоді там Російська імперія, потім Радянський Союз, і зараз Російська Федерація. От така ж сама у нас історія. Слухайте. Далі, от я хочу зрозуміти Кавказ, от наскільки він е, зараз єдиний от в плані геополітичності е, впливів різних країн, які поряд і намагаються от, в регіоні яку я впровадити свої. Якісь, ну, я не знаю, ці, цілі, цілі Хто от, зараз з великих гегемонів на, на Кавказі свої лапи простя, простягає? Да. Ну, Кавказ, насколько я понял, Геннадий, вопрос, мне еще все трудно понимать. Хорошо украинский язык, к сожалению. Так, что-то у нас страты все звездочек. Давай-то якось его. О, е. Yeah. Есть, да. Е, yeah, е. Yeah. Да, мне прервали звонком. Mm. Сколько я понял, вопрос, Геннадий, Кавказ был един, можно сказать, более един, более сплочен он был в прошлые времена, нежели сегодня. Российской все-таки удалось э, своим, им, своей имперской политикой разделить Кавказский ага. народы. Да, но они вот минувшие две чеченские войны, российско-чеченские войны, показали, что все-таки вот это э, чувство локтя у кавказских народов еще сохранилось, потому что э, в помощь чеченцам на Кавказской войне приходили практически все кавказские народы, ну разные в, в количестве, mm. и то больше всего было Конечно, дагестанцев у нас с дагестанцами а, исторически а, так сложилось, что мы всегда были а, в антиколониальной войне а, учали более, такое, принимая более такое тесное участие. Ну, это естественно наши единокровные ближние mm -hmm. и чуть чуть поменьше, потому что и и географически отдаленные. Это уже Западный Кавказ, это кабардинцы, черкесы, карачаевцы, балканцы. Ну, практически все народы были, и это доказывает, что несмотря на все потуги Российской империи, на все потуги разделить Кавказу, все-таки вот это чувство остается. Но я вынужден констатировать, что в прошлые времена все-таки Кавказ был куда более сплоченный, чем сегодня. Ну, слушайте, тут попрацювали на цим россиянце добре. Вы добре кажете, что нарезали. Бачите, они єдиний Кавказ нарезали на, на маленькие своих, поставили и все, и вирішують свои питання. Слухайте, окей, мне вот цікаво, Кадыров Ну от зараз Кадиров по великому рахунку легітимний тільки в межах Російської Федерації. Ну, як такий намісник, ярл, там, от, друг Путіна, ось, е обличчя під протекцією. Слухайте, а от уявімо. Уявімо. от Ічкерія заявляє про свою незалежність при Кадирові. А хто хто з великих країн підтримує цю історію? А, ну... Если я правильно понял, вопрос, кто признает независимость? Угу, угу, угу. Мне трудно судить, если это, как я понял, при Кадырове. Вряд ли Кадыров вообще заявит о независимости, если такое произойдет, потому что в мире бывает все, конечно же, чеченцы будут рады объявлению независимости, но не захотят повторения. Практики неоколонизма в Африке и в других постколониальных странах. Поэтому, конечно, я думаю, что следующим этапом станет свержение самого Кадырова в любом случае. Mm -hmm. Действительно, независимая Чечня, Чечня, которая жиздится на своих исторических основах свободного, свободного общества, я думаю, прежде всего, будет признана и также свободными странами, mm -hmm. Там, Yeah, yeah. А от тут дивіться, я, я не просто так питаю. От ви, от про момент, от при Кадирові. Ну просто при Кадир, я ще раз скажу, він легітимний під Путіним. От Путін Кадиров. ніхто не асоціює Кадирова окремо від Путіна. Ну така, я, я так мені здається, ніхто. І от я не можу зрозуміти, яка адекватна країна може. Яка адекватна країна може прийняти? Розумієте, це патово, це смішно і плакати хочеться. Бо тут і якби і незалежність Ічкерії, окремість її, і в той самий час потрібно визнавати буде Кадирова, або його сім'ю, або орденоносця, син. І от про це. Розумієте про цю патову ситуацію, в яку він завів, завів в вашу країну? Розумієте? Если бы гипотетически Кадыровская Чечня стала бы независимой, ну, так предположим, что она стала, я думаю, ее могли бы признать только такие же, как, как у самого Кадырова, это скорее всего, страны ближневосточные, ага. с которыми имеют какие-то там дипломатические отношения, там хранятся его финансовые средства. Вот, скорее ага. с... Но все-таки нужно учитывать, что Чечня это не Ближний Восток это не, не, история многовековой деспотии. Чечня все-таки это, это родина, скажем, прямой демократии. Прямая демократия у нас в Чечне сегодня очень негативно относится к слову демократия, потому что это отрицается как то, что 90-е годы, годы не пришли на помощь чеченцам. Это принимается как mm. по которая угоду налаживания экономических отношений с Россией бросила на произвол судьбы чеченцев, чеченский mm. народа. Но если объяснить чеченцам, что это народовластие, что это то, что было у нас в Чечне веками, mm -hmm. когда с, с, с Ленин, они не путем а, тайного голосования, а чумового голосования избирались а, достойнейшие люди, и они, в свою очередь, делегировались в более высшие как бы, эшелоны власти. Таким образом сустоялась немає народна. А, а, почекайте, почекайте. От, от, от є от таке в мене питання про демократію по поячкірійські. Тобто, я хочу зрозуміти на що... бо я от ви дуже чітко все помітили. Демократія заплямувала себе. Ну не з дуже добре, у вашій війні. Так точно всі зробили. Отак от демократія зробила у вашій війні. нічого не бачила. Бізнес з'южеля, політики з'южі, вся ця історія. Тому дійсно цей бренд зараз продавати в Ічкерії важко. Ну дійсно дуже важко продавати демократію. Тому я хочу зрозуміти. А що ж було на початку? В витоках, в от цієї всієї от, от, от процесії. Я хочу зрозуміти, як воно виглядало. У того, у вас була дійсно там яке народовладдя, чи ось хто там був князь, цар? Я не знаю хто там. Я як у вас це називалося? А у нас не было вообще абсолютно не было никакой, э, скажем, феодальной верхушки, не было такой аристократии, а -а -а. Которая, как бы э, в качестве князя, царя управлять на Чеченцы. Исписаны истории нет. Просто почитать. Не... Вот, да. вот, В Грузии были князя, князя. Были. В том-то Геннадий. Вот феномен Чечни в чем? Вот, когда М -м -м. говорили. чеченцы я что, ну, я даже читал статьи российских аналитических вот этих, всяких институтов, что почему там они сравнивали чеченцев с индейцами, это такое все-таки русская чванливость, старание принизить своих врагов, почему, мол, американские индейцы ушли в историю, а чеченцы как были в 19 веке и сегодня с такими как бы индейцами против Российской империи. Но дело в том, что они называли это феноменом, но феномен заключался в другом Чечня Чечне, в отличие от всех соседних как бы, республик, от Грузии, от азербайджанских ханств, от дагестанских ханств княжеств, там тоже они были с востока запада, были mm -hmm. князья. Чечня — это был такой остров демократии, где практически никогда не было никаких князей и царей. Там была народная демократия. И туда стекались в Чечню все вот самые такие свободолюбивые представители соседнего народа, которые тяготились к княжеской власти, они всегда сбегали в Чечню. И на самом деле, mm. еще в те годы, в 16, 15, 17 век, представляла себя, то, что сегодня себя представляет Европа, это было такое прибежище всех вольнодумцев, всех вот этих людей, очень свободолюбных. Это как Тартуга у пиратов была. А у нас своя, вот видите, как много схожего. А у нас была Запорожская Сич. Запорожье. Туда все також бегали. Да, вот. Абсолютно параллели вот эти этих двух социальных явлениях, как Чечня и, и Запорожская Сечь. Это абсолютно схожая история, и потому mm -hmm. Чечня всегда представляла такой очень неудобный регион для покорения. Завоевать его могли силы, потому что сила все таки соломинку ломит, как говорится, но покорить и смирить этот народ не удавалось. Поэтому всегда были восстания, вот это сейсматическая, перманентная война на протяжении нескольких веков. И то же самое, насколько я знаю, было в Украине. Mm -hmm. Ну, слушайте, ну, вот, бачите, єдина відмінність в наших ситуаціях, це те, що, ну, я не знаю, ну, так, так чи інакше, за размерами Україна більше, За розмірами, і от дивіться, якщо порівнювати, от цей антикварна лавка сувенірна, де продаються різні сувеніри з демократією, і от і, і от в неї завели слона. От ічкірійський слоник був маленький, а український трохи побільше, і він крутиться і не дає їм спокою. і Воно все в них рушиться. Оці падають якісь статуетки, якісь папірці розлітаються вже нікому не потрібні. Розумієте, от, от, от тільки так воно працює, інакше вони не помічають, не помічають. Цю історію. Інакше вони думають, що все добре, все норм, давайте продовжувати в ООН, стукатися, там може хтось прокинеться. Ні, так воно не працює. Окей, слухайте, цікава історія, дійсна відмінність між цим Грузією ось, і Ічкерією. До речі, бачили ви в Грузії, що відбувається з цим законом? Що думаєте, народ пропустить цю історію грузинську, проковтне? Как раз э, я был на очередной сессии в Пасе, и мы обсуждали тему, э, я насколько я понял, это закон э, и на агентах, которые... Ага. Да. Ну, э, там была грузинская оппозиция, они очень... Ну, мы видим, да, протестные акции в самой Грузии. Я бачил цей удар. Вот да. я бачил... Да, я то, что я смог ощутить от очень неудобных и импульсивно высказывают грузинская оппозиция. и то, что э, рискуя как бы с собой, на местах все-таки есть протестное движение не так, чтобы что было все было задавлено как в Чечне насаждением Падишаха Кадырова или самой России, будет в Грузии все-таки остается вот, народное движение э, это не первый случай, когда они э, реагируют на те законы, которые э, не популярны в народе, все-таки э, еще я думаю, что мы еще увидим э, народный гнев в Грузии, мы еще увидим, что ага. как влияние будет спрошено. И на самом деле для Северного Кавказа, для наших чеченцев это очень важно, потому что Грузия это как это как наша спина, это как наш тыл. Без свободной Грузии не мыслим о свободе, не, не мыслим свободный Кавказ. Мы а очень на это. Все-таки в Грузії вдасться свергнуть режим Івана Швілі і збросить ліяння російської, російської імперії? Хочеться, хочеться. Тим більше, я бачу по, людь, по людям по ситуації, що ну, не, не все так аж прямо погано. Розумієте? Якщо на площах не було б зовсім людей, ну, тоді я все б зрозумів. Але люди є, стоять, не хочуть. Слухайте, окей, що у нас далі? Далі Кадиров? Міністр. МВ, МВД на російську МВС РФ. Слухайте, що це таке? Це пониження? Чи підвищення? Я тут хочу зрозуміти, що це, що це за ротація така? Це ближче до Кремля. Я не знаю, це ближ, ближче до Кремля, а в той самий час подалі від країни. Від очки. Що тут? Що ваша думка? Я думаю, це такое пробросредлі е, міністром МВД. Ну, скоріше... это такой вопрос, чтобы эм, ну, протопать дорожку, для его аккуратно чтобы сдвинуть его с республики куда-нибудь в сторону на какую-то второстепенную должность. Но я не думаю, что министром МВД после Сталина, ну, Кавказа с трубочкой в Кремле, я думаю, русский народ уже более не захочет когда видеть Кавказа. Думаете, не? Да, да. Поэтому даже было время, когда э, после развала СССР в Госдуме председательствовал чеченец Руслан Аспулатов, также любитель попуризму. Uh -huh. Это вызвало Сильну реакцію Росіян, мені каже, що ще третій кавказ. Так, а зараз підйом. Почекайте, зараз у них ренесанс у цієї сталіної істерії, уся вся пам'ятники, всі гулах, наше все вперед, вперед, всіх на розстріл доноси, Нам потрібен мільярд доносів. Ось тут вони хочуть цю історію. Да. На саме те, то, той бидла, котрий за Польшу, на самом деле заслуживал второго Сталина. Вот, хотелось бы ему его пожелать, но боязно, что все-таки это аукнется и на соседние народы, что Россия, которая во главе такого диктатора, ну, таких царей, как Иван Грозный, Петр, Сталин, они всегда как-то дорого обходятся соседи Но здесь пожелал бы еще одного Сталина. Слухайте, я так розумію, що дві смерті в Ічкерії так чи інакше можуть спричинити, ну, я так розумію, що якісь внутрішні війни. Це перше, ну, смерть Путіна або смерть Кадирова. От смерть Кадирова при Путіні ще має якийсь запобіжник у вигляді Путіна. Так чи інакше, зовнішній цей запобіжник. А якщо дійсно Путін помре, там одразу почнуться всі процеси в очкері, чи ні? Чи щось буде ще давити він? Ну, як говориться, сказці, смерть Кошеєв Віглеїгла, віце, сундуки і так далі. смерть Путина означает смерть Кадырова автоматически. Не будет Кадырова без Путина. Но смерть Кадырова при Путине это означает только замену Кадырова кем-то другим. Конечно, это сценарий менее привлекательный для нас. Но опять-таки есть, я буквально недавно давал интервью, что уже, мне кажется, есть ядерный процесс, реакция ядерного процесса, то есть его как насколько я, я не технарь, я не понимаю, но говорят, что его остановить невозможно. Если реакция началась, то эта реакция, она, в принципе, ее невозможно остановить. Значит, будет взрыв. Мне кажется, что в Чечне уже запущен механизм неминуемого взрыва, что уже вот эта реакция, которую здесь нельзя остановить. Почему я так думаю? То, что Кадырова передержали в власти в Чечне, то, что это устраивало когда-то Кадырова, сегодня это однозначно обернется взрывом. Поэтому даже... Смерть предварительная, то есть смерть э, Кадырова еще до смерти Путина будет означать взрыв, а смерть Путина однозначно будет означать и смерть Кадырова, политическую смерть имеется в виду. То есть взрыв в Чечне, он абсолютно неминуем, на мой взгляд. Ага. Угу, цікаво, оце я хотів зрозуміти. На останок, слухайте, у нас є відео, тільки без звука, Я вас прошу, там багато нецензурної лексики. Що там на відео? От я, так щоб люди зрозуміли, там звуку не буде. Там дві людини з бородою, ну, я так розумію, Кавказці двоє, з палкою, і вони повчають російського мобіка. Я, от, от те, що я почув без матів, що кажуть, ну він п'яндила, п'янчуга. П'янчуга, ви півоха, і от слухайте. Але от що там цікаво, от якщо далі слухати, вони кажуть, що та ви всі взагалі тут, от рося ваша російська армія, от вони їм кажуть, ви всі п'янчуги, ви всі, ви всі взагалі вас не потрібно сприймати. А командира твого я взагалі. Взага взагалі, все, що хочу роблю. Я хочу зрозуміти, а хто? Вони що не підпорядковуються? Ось Шойгу і всій цій герасимової історії. У них окрема якась субординація, що вони порядки наводять. Бо я чому й питав за МВД. Слухайте, може вже якийсь приказ дали? Чи хто кому підпорядковується? Геннадій, ну давно ясно, що кадировці не, не в собі нікако, як би. Ну, це не, не бойова ідея. Мы давно знаем, что они выполняют роль загранотрядов. но для чеченцев самих это очень а, плачевная ситуация. Чеченцы известны миру как, а, как хорошие профессиональные воины, это mm -hmm. еще идет в Средневековье, а вот такие функции, скажем, Донского казачества, которые ну, в царское время выполняли, это разгонные отряды, это казачьи отряды были и в Питере, и в Москве. Сегодня чеченцам отведена эта роль. Ну, имеется в виду не всем чеченцам, а вот этим нацпредателям, <coughs>, которые пошли на услужение России, которые в это же время убивала, бомбила чеченцев. Вот, вот это отрицательное явление, это очень сильно имиджевые как бы, потери для чеченцев, что вот, вот эти ролики уходят, а, да и вообще, когда mm. у вас агрессия против Украины, что а, шли-то российские подразделения, спецвойска, я не знаю, там, десантные войска показывали больше контыровцев э, и получалось как будто агрессию против Украины совершила не российская империя uh -huh, а uh -huh. да, белорусы чеченцы получалось То есть, все это конечно очень просчитанные шаги пропагандистские со стороны россии для нас это негативное явление но все знают что э, пить для российских солдат это обычное явление никто этому не удивится конечно это отвратительное явление Но это вже, извините, как бы проблема самих росіян, и э, зачем чеченцы должны воспитывать російських солдат. Я, когда смотрю эти кадри, это у меня вызывает просто отвращение. Mm -hmm. Ну, в мене дійсно також. просто. Але, Але ну, слухайте, ну ці ж кадри дивляться і російські солдати, і це допомагає тільки оцей національний розбрат, національну ненависть викликає чи ні? чи Я помиляюсь. Ну, однозначно, Геннадій, это на это и нацелено. Что я говорю, что Виставити чеченців і білорусів окупантами, то тобто тими, хто в агресію проти України, це значить зложити мінушення українців білорусів, українців, чеченців показати чеченця, які брать русского солдата. Я зрозумів я логіку зрозумів, що з, з росіян п'яндил взяти їх поганяють чеченці вперед. там все. я логика но, ну, злуги знаем, где сидит Эти враг. ворог. Ну, вин точно не Вечкирий. На вот неудачи на фронтах Украины могут аукнуться очередной маленькой победоносной войной России в Чечне. Вот как это весь российский гнев может быть опять перенаправлен на чеченцев. Но что чеченцы по сей день сдерживают где-то до 150 тысяч российских войск себя в Чечне. То есть чеченский народ, он даже будучи в таком закабаленном состоянии, вытягивает на себя огромное, российские, огромное количество российских войск. Мы знаем, что сняты войска даже с Нагорного Карабаха, mm -hmm. хотя небольшая часть, небольшие подразделения, <связаны> сняты они из Дальнего Востока, откуда, возможно, везде сняты войска и направлены в Украину. В Чечне войска никуда не снимаются. Чечня, mm -hmm. чеченский народ да, до сих пор на себя оттягивает огромное количество російських войск. Це парадокс. Вот... Це да, парадокс. Да, да, да. Дійсно, ну, чому? чим може відноситися Чечня, поэтому Потому так і здержується війська. Що настільки неспокійно. Просто я думав, що Путін кадиров, ну це як дві сторони медалі, розумієте, така історія. Там все порішали, все спокійно. все любят Кадырова, все благодарны ну, вдячны Путину, и все, а, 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 150 тысяч войск просто так не тримают, я вам скажу. Разумеется. Така ситуація. Окей, но, на, на, на кінець цікаво. Розкажіть, що ви там в, в Європі як настрої? Ви бачили, прийняли допомогу цю Сполучені Штати, там одразу розблокували на кордонах з, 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 з європейських, там поменшали страйки, одразу почалися і патріоти знаходитися. І ці... Що там, якісь настрої змінилися в Європі? Всі прокидаються. Завтрак готують. еще год назад говорили, что Европа разворачивается медленно, но верно. Но вот мы сегодня становимся свидетелями, что Европа все-таки уже разворачивается, э, настраивается на войну против России. Ну, есть уже конкретные какие-то шаги, по крайней мере, на законодательном уровне. Но и есть помощь. Помощь, она была изначально, но объемы помощи Украине увеличиваются. И также у нас радостная вещь, что Штаты все-таки приняли решение помочь Украине, ну как бы глобальный Запад, самой Европе. Э, мы здесь участвуем э, в процессах на такой площадке, как э, Парламентская Ассамблея Европы. Mm -hmm. Мы видели резолюции, которые принимаются в Парламентской Ассамблее Европы. Они все, э, к нашему счастью, они все положительные. Они все как бы в поддержку Украины. Mm -hmm. Для того, чтобы остановить э, вот этого монстра Российскую империю, значит, на радость всем нам. Ось процеси йдуть положительні, і я думаю, що все-таки об'єднаними усилями Європи, України, всіх перебощоного народу Росії, нам сьодку вдасть обчі побіти. Оця от ідея спора спора з перебощеними народами це дуже дуже цікава ідея. Їх багато. Я, ми ще на початку наших бесід говорили, що потрібно об'єднати саме, саме тих. Хто може виставляти рахунки і репарації, бо вони постраждали найбільше, найбільше людей. Це дуже серйозна історія. Дякую! Дякую, пане Джамбулати, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. До зустрічі, Геннадій. А нашим телечам я нагадую: заходьте на ютуб-канал жамкайте Дзвіночка. Підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма Право на правду. Тримаємо стрій.